с вами экспериментус. Сегодня мы покажем, как сделать костер. Ну, мы тупые, будем делать его из того, что нашли. Так, главное против ветра это делать. Вот, начинается сжигание, переворачиваешь, чтобы огонь был внизу, и он распространялся наверх. Да, вот так. Вот так, примерно. Да, примерно вот так. Все, и переворачивай, чтобы... И подожди. Вот, он начинает разгораться, и можно закинуть туда... Вот такую деревяшку. Можно деревяшку закинуть, можно... Это картон. Ну, картон. Деревянный картон. Да, и вот начинается разгорание. Тут, вот здесь тоже можно Да, зажечь. здесь тоже. И получается нормальный костер. Ну, мы просто не будем делать нормальный костер. Так как мы не на природе. Да, смысл делать в природу. А просто... Все, уже так нормально горит. Ну, почти сказать нормально. Почти нормально. Одобряем. Пытаемся поджечь картонку. А, уже, в принципе, не надо, она сама уже горит.